Настоящие семейные приговоры? Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, почему уроженцы Гбао целыми семьями оказались за решеткой. Что за отношение к жителям Гбао? Подписывайтесь на обновления, и точно будете в курсе всего самого важного. Насчиталось более 10 семей из Гбао, в которых от 2 до 10 человек были привлечены к уголовной ответственности после участия в акциях протеста в регионе в ноябре 2021 и мае 2022 года. Практика лишения свободы родственников лиц, павших в немилость к властям, ранее наблюдалась и в других частях Таджикистана. Власти обосновывают такие действия борьбой с преступным синдикатом, экстремизмом и терроризмом, а независимые эксперты и критики Душанбе считают этот метод демонстративным наказанием за инакомыслие. Обвинение большинству осужденных предъявлено за участие в организованной преступной группировке, экстремизм, некоторым за терроризм. Почти все они являются членами семей или родственниками бывших неформальных лидеров региона или гражданских активистов, которые также осуждены по аналогичным статьям. Никто из осужденных своей вины не признал, на их невиновности также настаивают ближайшие родственники. Наибольшее количество осужденных в семье погибшего полковника погранслужбы ГКНБ Таджикистана Талиба Айамбекова, который был приговорен к пожизненному заключению. Его брат Рашид Айамбеков приговорен к 10 годам заключения. Второй брат Анаятшо Айамбеков осужден на 30 лет. Сын Гулламали Абдурахмонов приговорен к пожизненному сроку заключения. Второй сын Хасанали Абдурахмонов приговорен к 20 годам заключения. Племянник Мамадамон Айамбеков осужден на 10 лет. Второй племянник Курбанджон Айамбеков приговорен к 8 годам заключения. Члены семьи бывшего неформального лидера Мамадбакирова также подверглись тюремному заключению. Тахир Мамадбакиров осужден на 28 лет. Акрам Мамадбакиров приговорен к 8 годам лишения свободы. Члены семьи жителей Хорога Мамадшоевых. Журналистка Ульфат Ханим Мамадшоева приговорена к 21 году лишения свободы. Ее родной брат Хурсант Мамадшоев приговорен к 16 годам заключения. Члены семьи Ниешо Гулобова, которого власти также указали в числе неформальных лидеров и приговорили к пожизненному заключению. Азим Гулобов получил 18 лет колонии строгого режима. Аслан Гулобов приговорен к пожизненному заключению. Уроженцы Хорога братья Шейшириновы. Имам Назар Шейширинов приговорен к пожизненному заключению. Его брат Умед к 14 годам заключения. Братья и родственники генерала погранслужбы ГКНБ Таджикистана Халбаша Халбашова, осужденного на пожизненное заключение. Сарбаланд Халбашов приговорен к 9,5 годам лет заключения. Также их близкие родственники получили более 10 лет заключения. Это только часть заключенных, близкие которых подтвердили их приговоры. В реальности количество заключенных членов одной семьи или рода может быть намного больше. В прошлом аналогичным массовым арестам подвергались родственники экс-президента главы МЧС Мирзо Зиёзова, экс-заместителя министра обороны Абдухалима Назарзады, бывшего полевого командира в Рашидском районе Али Бедаки и других, которых власти обвиняли в заговоре или попытке государственного переворота. Есть несколько причин, которые могут объяснить действия властей. Первое – это когда близкие родственники в курсе преступления, но отказываются об этом сообщать властям и привлекаются также к ответственности. Второе – это когда у задержанных есть имущество и необходимо завести максимальное количество уголовных дел, чтобы лишить их этого имущества. И третье – это когда существуют идеологические противники власти, имеющие симпатию среди населения, которых необходимо наказать, рассказывает журналист и бывший сотрудник правоохранительных структур Таджикистана. В качестве примера он приводит дела Заида Саидова и Абдухалима Назарзады, имущество которых было конфисковано через ужесточение наказаний и увеличение количества уголовных дел в отношении их окружающих. В Бадахшане, на мой взгляд, силовики руководствовались чисто идеологическими соображениями, чтобы максимально наказать нелояльных власти лиц. Коллективное наказание жестче всего коснулось родственников экс-заместителя министра обороны Абдухалима Назарзады. Уголовному преследованию подверглись даже те, кто не находился в момент событий в Таджикистане. Однако в современной истории Таджикистана существовали исключения. Например, родственники семейств Лангариевых, Чаловых и Шамоловых, воюющие некогда на стороне Народного фронта. Несмотря на серьезные обвинения и приговоры в их отношении, умудрялись сохранять государственные должности. Оппозиционный политик и заместитель председателя запрещенного в Таджикистане Национального альянса
Саалим Шарзамонов связывает такие семейные приговоры с следствием мести власти. Я считаю, что это является коллективным возмездием власти в отношении таких семей, как Аямбековых или братьев Мамадбакировых. Кроме того, в Таджикистане не только политические должности стали наследственными, но сама борьба превратилась в наследственную прерогативу. Например, Ульфат Ханим Мамадшоева и ее брат Хурусант Мамадшоев уже десятилетиями являются активистами гражданского общества, рассказывает Шарзамонов. По его словам, такое отношение к критически настроенным гражданам в близкой перспективе может обеспечить для власти стабильность, но в долгосрочной перспективе станет причиной массовой апатии и миграции населения. А вы согласны с таким мнением? У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.